судебной власть. Власне, яким чином вона не дотягує розгляд наших прав? Хай вийде до народа і скаже, суддю, буде треба суддю сюди. Наступається цікавий момент у житті нашого міста. Ми не имеємо отношения к таям, що проводяться. Ми прийшли зі своєю проблемою. А оказалась она така же, як ви не приходили. скоро весь город будет собираться без команды и поднимать одни и те же вопросы. Мы пришли сюда по поводу того, что друзья Женевску не выполняет закон. В течение трех дней она обязана выносить решение о рассмотрении дел. В случае подачи за обеспечение позова и уклада должна выноситься немедленно. Полтора месяца назад мы подали позов с обеспечение позова. Значит, до э, настоящего времени никакой ухвалы нет. Для обеспечения позвала не разглянута. Но два недели назад вы повторно подали заявку, указав судье о грубое нарушение профессионального спорта. Но судья и по сей день не вынес это решение. Поэтому мы сегодня пришли дать отставку судье, что мы уже сделали, отнесли наверх документ, и пришли вручить первую в области, но ну, не последнюю, грамоту народного недоверия, которую разработало наше предприятие и будет предоставщиться организации, и будет вручать всем судьям, которые будут так себя вести. А тут оказалось, да, что да, в то самое время, когда наши права откровенно нарушаются, судья не выносит никаких действий процессуальных, в это время она очень активно выносит процессуальные решения по другому делу. Как-то мы слышали, даже запретила хозяину заходить в свою собственную квартиру каким это образом, какой, какой, закон позволяет зимой запретить хозяину ходить в свою квартиру. Поэтому мы сегодня пойдем будем суде, эту первую, она будет у нас самой известной судьей, потому что она будет первая, кто получит такую документу. Вот собирала эти деньги, потому что я живу в малосемейке. Купила квартиру. От государства я не имею никакой помощи. Я не пользуюсь никакими никаких субсидий у меня нет. То государство у меня не вложило 3 копейки. Я плачу аккуратно все налоги, все, что мне встает, все, что я положено, я все плачу. И я купила за свои честно заработанные деньги однокомнатную квартиру, и оказывается, она мне не принадлежит. Потому что я так решила. В конце концов, вообще мы живем в правовом государстве. В европейском государстве или мы где где мы вообще живем? Есть какая-то управа, на суде, на суде? Почему мы подали такой документ? Потому что полтора месяца назад мы подали иск суд. обязаны в течение трех суток вынести на сдачу слушание, и рассмотреть заяву об обеспечении позыва Негайно напишем в помощи. Прошло полтора месяца. Судья ничего не сделал, не назначил никаких заседаний. Заяву про об обеспечении позыва не рассмотрела. Две недели назад мы повторно написали, где указали, что вы нарушаете, немедленно, пожалуйста, выполните свои обязательства. Прошло две недели, опять ничего. То есть нарушено дважды в срок. Поэтому мы пришли сегодня, только что подали заяву на отвод Мы не хотим, чтобы такой судья нас слушал. А попутно мы, наша организация разработала грамоту э, народной недоверия, которую будем вручать всем судям, которые будут отличаться вот таким отношением к закону. Вот первый судья сегодня в Невродровской области этот документ получает. Мы сейчас пойдем и мы. А скажите, в чем Какого? Как нашего? Нет. У нас как бы конфликт. Увидите, что сейчас в городе возрешение суда незаконно э, сносятся киоски. Причем сносятся незаконные киоски. Но выясняется, что орган, который выдает договора, он просто не выдает просто так, без объяснения, без объяснения причин. Не Захотел не дал. Захотел ты закон, не захотел ты не закон. Поэтому мы подали в суд. Во-первых, это предприятие в они не выдают там, и дня ну, чтобы решение дать или не дать договора. Восемь месяцев назад написали заявление, семь месяцев оно где-то болталось, потом кому-то отказали, они а когда почти не отказали. Но при этом приходят люди людей сносить, говорят, вы же незаконны. Как же он незаконный, когда вы даже не ответили? Человек подал заявку, И пока вас то отчукаются, э, жизнь не искать тех людей, которые в списке есть. По 17 раз смотрелось за обеспечение поздно, их не списали. А так вот из-за судей, получается, люди уже пострадали. Против, ну, не против кого, у нас позов защиты прав предпринимателей, Они а не против. Конкретно коммунальное предприятие, которое не выполняло сроки рассмотрения заявления. Виктор э, в э, фестер... да. и средние Да, в и средние я лидер общественного движения «Народный терминал». Сегодня мы здесь собрались для того, чтобы помочь государству, президенту Украины, очистить судебную систему от таких метеорских и профессиональных как судья Шевченковского районного суда города Днепра Леонура Женевского, который к нам приехал из Кубанска и именем Украины провозглашает кривосудие по ЛНР. Я не зря это ответил. Отец судьи Ильянура Женевского в настоящий момент является главным архитектором оккупированного украинского города Бакса. Железный выход! Железный выход! Железный выход! Железный выход! Куда же все зайти? Позвоните с машиной личного телефона. А что хотел здесь стоять? Позвоните, примите ли она трех человек? Мы сейчас все выйдем, зайдут ли три человека? Примите ли она их? Мы никуда не уйдем! Холопы требуют высокой аудиенции, понимаете? Мы вот тут приползли да, да. сюда, пришли, короче, и стоим, ждем Разрешите такие наивные. Разрешите поцеловать вашу ножку. Деньги брать не может, кури. а народа боится. Подождите, так она людей выгнала на улицу, а теперь люди пришли к судье. Открывайте двери, а сейчас мы их все вынесем, эти двери отсюда. Какие у нас процессы. На законе. Это процессуальная. Вы, наверное, даже законодательство не понимаете. Вы говорите, что... Вы не... Конечно. Конечно. Это ее процессуальный путь. Она выносила это. Вы творите безгрехи. А вот, допустим, вы приседаете вот как раз. А вы в а будет. Вот такая будет сейчас дура.

Мы, мы закон уважаем, мы закон ценим. Мы хотим мы просто. просто закон соблюдаем, мы закон соблюдаем, сказать, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста. У людей накипело. Вы, И, Игорь Ильич, то есть вы говорите, что мы сейчас выходим, так? меня же я же предложил, я же сказал. Хорошо, давайте.